Итак, друзья, сняли верхний батон. Это от передней обшивки, верхняя часть, так называемый батон. Сняли ее, проклеили полностью антискрипом. Вот, полностью целиком проклеили. Сейчас это все будет собираться вот поверх своей обшивки. Вот так вот она будет вставляться. То есть получается, между двумя пластиковыми частями у нас не будет никаких звуков. Вот, вот так вот у нас первым слоем прошумлен пластик. То вторым слоем пойдет вот этот вот шумопоглотитель, и все.